Здравствуйте, уважаемые зрители! Я юрист Валерий Табаков. Сегодня мы разберем важную тему для всех граждан Украины, которые находятся в Болгарии под статусом временной защиты. 16 сентября 2025 года Совет Евросоюза принял рекомендации о том, как страны ЕС, включая Болгарию, будут постепенно завершать этот статус временной защиты. Что это значит для вас? Давайте разбираться шаг за шагом. Статус временной защиты был введен в марте 2022 года на основе директивы ЕС 2001/55. Это был уникальный шаг, чтобы помочь миллионам украинцев, вынужденным покинуть родину из-за войны. В Болгарии этот статус дает вам право на проживание, работу, медицинскую помощь, образование для детей и социальную поддержку. Важно! Срок действия временной защиты в Евросоюзе продлен до 4 марта 2027 года. Так что пока ваш статус сохраняется. Но новые рекомендации ЕС, о которых я расскажу сейчас, готовят почву для завершения этого статуса, когда ситуация в Украине станет безопасной. Это не значит, что вас заставят уехать завтра. Но нужно быть готовым к изменениям. Рекомендации – это не закон, а руководство для Болгарии и других стран ЕС, чтобы процесс был плавным и справедливым. 16 сентября 2025 года Совет ЕС опубликовал документ номер СТ-1215-2025-INIT, который предлагает план перехода от временной защиты. Основные пункты, которые касаются вас. Первое. Добровольное возвращение в Украину. ЕС хочет поддержать тех, кто решит вернуться домой, когда это станет безопасно. Для этого вы сможете совершить исследовательские визиты в Украину, чтобы оценить условия, не теряя статуса временной защиты в Болгарии. Это значит, что вы сохраните права на жилье, работу и медпомощь на время таких поездок. Предусмотрены программы добровольного возвращения с финансовой и логистической помощью. Например, это может быть компенсация за переезд или помощь в реинтеграции. В Болгарии такие программы могут координировать через Unity Hubs, специальные центры поддержки. Что важно, так это то, что возвращение добровольное. Вас не могут заставить уехать, если в Украине сохраняется опасность. Это гарантирует принцип невысылки, non-refoulement из международного права. Второе. Переход к другим статусам в Болгарии. Если вы захотите остаться в Болгарии, вам нужно будет перейти на другой легальный статус. Например, разрешение на работу. Если у вас есть трудовой контракт, вы можете подать вид на жительство для трудоустройства. Обучение. Студенты могут запросить разрешение на пребывание для учебы. Семейные основания. Если у вас есть родственники с легальным статусом в Болгарии, можно подать на воссоединение семьи. В некоторых случаях возможен статус беженца или гуманитарная защита, но это требует
индивидуальной оценки. Важно то, что статус временной защиты несовместим с другими статусами. Если вы получите новое разрешение, статус временной защиты закончится, но права, например, на работу, сохранятся на переходный период. Третье. Поддержка и информация. ЕС создает Unity Hubs, центры, где вы сможете получить консультации, помощь с документами, поиском работы или информацией о возвращении. В Болгарии такие центры уже работают, например, в Софии и Варне. Также будут информационные кампании, чтобы вы знали свои права и варианты. Болгария обязана обмениваться информацией с другими странами ЕС и Украиной, чтобы процесс был прозрачным. Что это значит для вас в Болгарии? Сейчас ничего не меняется. Ваш статус временной защиты действует до 4 марта 2027 года. Вы сохраняете все права: жилье, работу, медицинскую помощь, образование для детей. Болгария начнет готовить вас к изменениям статуса заранее. Уже сейчас вы можете посетить Unity Hub или местные миграционные службы, например, в Софии, главная дирекция миграции. Проверить, подходите ли вы для другого статуса: работа, учеба, семья. Для этого нужны документы: трудовой контракт, справка из университета или подтверждение родства. Также следует следить за новостями о программах возвращения. Болгария, как страна ЕС, будет получать финансирование из фонда АМИФ для таких программ. Особое внимание уделяется уязвимым группам. Если вы родитель с детьми, пожилой человек или имеете инвалидность, Болгария обязана учитывать ваши интересы. Например, дети должны продолжать обучение без перерывов. Например, если вы работаете в Болгарии в сфере IT или строительства или других, начните собирать документы для разрешения на работу. Это может быть контракт, справка о налогах или письмо от работодателя. Чем раньше вы подготовитесь, тем проще будет переход. Есть несколько моментов, на которые нужно обратить внимание. Во-первых, бюрократия. В Болгарии миграционные процессы могут быть медленными. Начните собирать документы уже сейчас, чтобы избежать задержек. Например, для вида на жительство нужно подать заявление в дирекцию миграции и оплатить сборы. Второе. Неравенство в обработке заявлений. Разные страны ЕС могут применять рекомендации по-разному. В Болгарии правила могут быть строже, чем в Германии, но мягче, чем в Венгрии. Если ваше заявление отклонят, вы можете подать апелляцию в суд. Третье. Возвращение в Украину. Если вы решите вернуться в Украину, убедитесь, что у вас есть доступ к программам реинтеграции. В Украине могут быть сложности с жильем или работой, поэтому уточняйте детали через Unity Hubs. И четвертое. Информационный вакуум. Следите за официальными источниками, сайтом Совета ЕС, болгарского МВД или посольства Украины в Софии. Практические шаги и советы. Что следует делать уже сейчас? Во-первых, посетите Unity Hub или миграционные службы. Адреса и контакты можно найти на сайте МВД Болгарии mvr.bg или через посольство Украины.
Соберите документы, паспорт, справки о работе, учебе, семейном положении. Проверьте сроки действия вашего удостоверения, закрилы. Следите за новостями, подпишитесь на официальные каналы ЕС и Болгарии. Я буду держать вас в курсе и на этом своем YouTube-канале. Обращайтесь за консультацией, если у вас сложные случаи. Например, вы боитесь возвращения в Украину из-за преследования. Обратитесь к юристу или организациям, таким как UNHCR в Болгарии. Если вы не можете вернуться в Украину из-за опасности, Болгария обязана рассмотреть ваш случай индивидуально. Это закреплено в международном праве и законах ЕС. Друзья, новые рекомендации ЕС – это шаг к упорядоченному завершению статуса временной защиты. Но ваши права защищены до марта 2027 года. Главное не паниковать и начать подготовку уже сейчас. Если у вас есть вопросы, пишите их в комментариях под этим видео, я постараюсь ответить. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить обновления, и делитесь этим видео с друзьями и близкими. Вместе мы справимся. Я, юрист Валерий Табаков, желаю вам уверенности и успехов. До встречи в следующем видео.